Она тяжелая, она будет пытаться вырваться. Давай. Давай сюда. Ниже, ниже воду. Вот так. Давай сюда ее. Ой, давай, моя хорошая. Ой, молодец, какая солнышко моя. Молодец. Поймали мы с тобой первую рыбку. Это моя была рыба, но она Ой, сорвалась. ой, она зубастая, она очень глубоко проглотила. Ага. Обалдеть! Санюха! Ты так хорошо помогла с подсаком! Красавица! Так, эй, ух, зато она вытащилась. Ну что ж, смотри, давай мы сделаем так. Она чуть-чуть поранилась внутри, но она выживет. Давай первую отпустим, а вторую съедим. Кровь. Это пройдет кровь, она не сильно поранилась. Она не поранила важные органы, она заживет в воде. Аккуратненько отпускай ее, держи его так, воду отпускай. Так, давай. Опа, уплыла. Молодец, моя красавица. Так, давай ручку потихонечку, мой ручки. Я тебя держу. Давай. Молодец. Вот это было. Ты этой ручкой помой тут. И все. Вот это крутяк. Уже есть одна щука вместе с Санюхой вытащили. Молодец, моя хорошая. Супер. А это может быть моя щука, потому что такой же был у меня такая же тяжесть, как у тебя. Нет, там у тебя тяжелее было. Та была мощнее еще.